Добрый вечер. Меня слышно? Нормально? У меня есть несколько стихотворений новых, которых я написал в течение последних нескольких месяцев. Вот, могу кое-что прочесть, и если слишком много, остановите, потом еще могу прочесть. Значит, одно стихотворение, я вообще из Риги, называется «Спокойной ночи Риги». И я написал два стихотворения. Хотел сначала сделать одно, а потом подумал, что они оба как-то немножко разные по содержанию, так я решил оставить оба, и как бы версия первая и версия вторая. «Спокойной ночи Риги». Спокойной ночи нашей Риги. Тлеют на улицах тусклые огни, близостью полны дороги и дворы, где часто ходили и мечтали мы. Было жарко от солнца и теплоты, холодно на деревья и дома глядя, прячась от жары и от прохлады, отражения живут в лужах дождя. Мы любим Двины, сверкающие даль, в рассвете утра и с закатом солнца дня. Будем веселее и подальше от печали, купаясь в добрых мыслях от меня. Спасибо. И вторая версия. «Спокойной ночи, Риги». Спокойной ночи нашей Риги, в тлеющем на улочках огня, городу, живущему в тумане, где так все-таки уютно нам. И бывает жарко от зноя солнца, прохладнее в тени и на ветру, прячась от взгляда незнакомца, в луже дождя ответы я найду. Мы любим Двины, манящие дали, в рассвете утра и с закатом дня. Уходим мы все дальше от печали, силой мысли себе все проясня. И несколько лирических стихотворений. Одно называется «Крылья». У нас все вышло не случайно, любовь к обоим нам пришла, как будто крылья нам дала, взвиваясь с нами в небеса. И по всем законам притяжения с тобой летим, не ведая преград, касаясь плоть воображения, узнали мы волшебный звездопад. Струны души так нежно зазвучали, в ней слышу я мелодию любви. Нежности нет конца и нет начала, все дороги в пересечениях судьбы. С тобою вместе радость ощущаю, полет мечты нас светом поглотил. Чувство любви, как солнцем озаряем, познавая то, что Создатель сотворил. И другое стихотворение называется «Мы, как светлячки, летаем». Давай же помечтаем вместе, чтобы было все, как мы желаем. Мы радуемся нашей встрече и, улыбаясь от восторга, таем. Мы поговорим с тобой опять или помолчим, все понимая. С тобой хочу поразмышлять, печаль и радость не скрывая.
все будет так, как мы хотим. Высший разум нам поможет. К сознанию вихрем полетим. Он жизнь нашу расположит. Еще стихотворение называется «Свет любви». Живите добротой, любовью и надеждой. Эти чувства всегда прекрасны и светлы. Будьте очарованы верой и надеждой и нежной пеленой загадочной любви. Влечение любви ни с чем не перепутать. Оно согреет душу небом, морем и землей. Воистину затмение в сердце не задумать. В народе говорят, пришла любовь с зарей. Испокон веков оно заметано и было. Неожиданно совсем любовь пришла. Когда-то своим ярким светом зацепила, не ведая того, с ума обоих их свела.